рядом, он возвращает такое детство, хороший запах. А дайзел джем, он для мышечного корсета хорошо, при занятиях и для духоты. Я ты можешь смешивать. Да, я прям спрашиваю. Несколько немножко. Он поддерживает мышечный корсет. Мы сейчас начнем дышать. Да, такой мазью этого пахнет, да? Кондиктор там какой-то свеженькая штука. Ну что, начинаем, садись. Да, на iPad'ике, конечно, всяко посветлее. Ну ничего, у нас тут. А с iPad'а нельзя выйти? Можно? Там интернет у меня. Это если только раздавать будет, короче, хуже. Ну что, начинаем дышать. Дышим сегодня дыханием уджаи. Надуваем полный живот. Затем расширяем грудную клетку. И затем слегка приподнимаем ключицы. Можно прикрывать глаза для того, чтобы не отвлекаться, не раздергивать ум. И добавляем шипящий звук. На вдохе мы будем проговаривать как будто звук со, а на выдохе хам. Такой шипящий, но остается маленькое такое отверстие. Как ты дышишь, а только ты закрываешь. И вовнутрь пику, да? Да, и вдох также. Если прохрюкивается, горло как будто бы сжимаешься, да, чуть-чуть? Ну, там остается вот маленькое отверстие, через которое как раз у нас получается этот шипящий звук. Да, как будто вот мы дышим на стекло, только теперь закрываем рот. Вот такой же звук, такой шипучка. Если иногда бывает прохрюкивается, ну, это значит, что вы быстро сделали. Просто делайте медленнее, и все будет хорошо. Начинаем. Это дыхание помогает нам удлинить вдохи и выдохи, что очень важно, потому что это позволяет замедлиться. Отлично. Открываем глаза, если прикрывали, и дышим дыханием Капалабхати, сияние черепа. Мы просыпаемся, мы делаем резкие выдохи. И получается, что там бывает, что, кстати, насморк, там освобождается, если есть какая-то слизь в носу, она будет выходить. В идеале, чтобы были какие-то салфетки рядом. То есть мы дышим, вдох происходит произвольно. Делаем 30 раз, потом останавливаемся и еще раз 30. Делаем свободный вдох и выдох. И еще 30. Бывает, что начинает колоть какой-то бок, это тоже нормально, это при пробуждении, это абсолютно нормальная ситуация, поэтому не переживайте, продолжайте дышать, либо подышите просто полным йоговским, да, большие вдохи, длинные выдохи. Хорошо, разминаем мягко шею, круговые движения. Бережем нашу шею, это наш хрустальный сосуд, очень ценный. Столько точек у нас в шее, и столько блоков, которые так легко поставить, поэтому аккуратно все делаем. И наклоны головы вперед и очень мягко назад. То есть не без хруста, да,
да, стараемся сделать, не переусердствовать. И хорошо разминаем плечи, круговые движения, буквально 3 круговые движения назад и вперед. Попеременно назад и попеременно вперед. И встаем в кошку-корову, встаем на четвереньки, руки под ладони под плечами, ноги можно на подъемы, да, положить. Со вдохом мы прогибаем спину, смотрим вверх, раскрываемся вот здесь в грудной клетке. И с выдохом уходим в наклон, скругляем спину. И немножко можно вперед прям накатываться на руки. Вот. И со вдохом снова вперед. Прогнули спину. Это вдох. И на выдохе скругляем. Делать в своем темпе. Главное следовать за дыханием. Вдох и раскрылись. И на выдох. И ставим ноги на носочки. И поднимаемся в первую собаку мордой вниз. Поднимаемся несколько раз на носках. Открываем носки, поднимаем пятки. И потом обратно пятками к полу. Сейчас со вдохом мы будем приседать, не задевая коленями пол, а с выдохом обратно возвращаться в собаку. Вдох внизу, вдох, и постоянно и перекатываемся в планку, позвонок за позвонком, как волна, раскручиваемся мягко, это вдох и назад, выдох. И еще вдох. И выдох. И еще вдох. И выдох. И подтягиваем ногами к рукам. И поднимаемся позвонок за позвонком мягко. И со вдохом поднимаем руки через сторону вверх. И опускаем в центр груди, восстанавливаем дыхание. Встаем на начало коврика. Маша, еще скажешь, как дышать правильно, носом или ртом, или как я забыла? Смотрите, тут такой момент. Если у вас активный день, дышите носом, он активизирует мозг. Но если вы хотите перед этим активным днем успокоиться, то можно дышать, например, вдыхать носом, а выдыхать ртом. Выдох ртом всегда очень классно охлаждает мозг и хорошо настраивает на день, поэтому вы можете выдыхать ртом, еще если со звуком вот добавлять, да, вот прям как будто ты устал, если вот эту вибрацию добавлять в голос, это реально очень расслабляет, это очень полезно, особенно для женщин, потому что у нас миллион мыслей в секунду, поэтому это наша тема. И со вдохом поднимаем руки через стороны, мягко прогнулись назад, посмотрели вверх. И с выдохом опускаемся, ставим руки, можно прям на эти поставить, на пальчики. И сгибаем попеременно ноги. Ага. И держимся за пол. Можно, кстати, да, слегка как будто бы присесть, да, то есть поэтому не стараться, не рвать спину. И дышим, да, не забываем про дыхание, приучаем тело дышать. И со вдохом снова раскручиваемся вверх, позвонок за позвонком, поднимаем руки, прогнулись назад, будем приветствовать солнце, наклон вперед, это выдох, со вдохом, с прямой спиной посмотрели. Отшагнули левой ногой назад, приклеили ее к полу и стопу под 45. И поднимаемся в Вирабхадрасану 1. Угу. Да, и больше повернуться наоборот. Вот, закрыть таз. Ага. Держим. Можно усиливать угол, но до 90 градусов, либо вставать повыше, да, для травмы безопасности. Обязательно думаем про это. Бережем свое тело. Делаем 3 вдоха и выдоха, вдох, выдох. И
И еще раз вдох. Выдох. Вдох. Выдох. И опускаем руки на коврик. Отшагиваем собаку мордой вниз. Держим еще 2 циклов дыхания. Вдох. Выдох. Еще вдох. Выдох. Перекатываемся в планку позвонок за позвонком. И ставим ноги на колени. И опускаем грудь между ладоней. Поза 8 точек, подбородок тоже вниз. Со вдохом. Проскользнули вперед. Бхуджангасана, мини-кобра. Здесь плечи. Ага, назад и вниз. Можно даже ниже. Важно, чтобы поясница не была задействована. То есть как будто мы при отжимании. Да, только руками. Вот насколько поднимаются руки, насколько они могут подняться, да? Поднялись именно на тот уровень. И плечи провернули в этом уровне. Назад и вниз. Раскрыли. И выдох. Поставили ноги на носочки. Будем уходить в собаку мордой вниз. Оттолкнулись. И встали. И подшагиваем правой ногой, левой. И раскручиваемся вверх. Сейчас будем делать на другую сторону. Со вдохом руки через сторону вверх. И к груди. Со следующим вдохом руки через центр вверх. Мягкий прогиб назад. С выдохом опускаемся в наклон. Со вдохом посмотрели вперед с прямой спиной. Отшагнули правой ногой назад. Приклеили ее к полу. Проверили, что пятки стоят на одной линии. И поднимаемся. Помним, да, что мы не раскручиваемся, а закрываем таз. Поворачиваем корпус больше к левой ноге. И поднимаем руки туда, когда комфортно. Вдох. И выдох. И еще вдох. Плечи проворачиваем назад и вниз. Ага. И выдох. И еще раз вдох. И выдох. И опускаем руки на коврик. Отшагиваем собаку мордой вниз. Перекат в планку. Поза 8 точек. Грудь на коврик, подбородок. Проскользнули вперед. Бхуджангасана. Вдох. Выдох. Отшагнули в собаку мордой вниз. Отстраиваем свою собаку. Делаем здесь 2 цикла дыхания. Отстраиваем. Да. Пальцы смотрят ровно вверх. Ягодицы стремятся вверх, вот. И стараемся уйти больше в складку, да, сложиться. Дышим. Еще 1 цикл дыхания. Вдох. И выдох. И подшагиваем левой ногой вперед, правой ногой вперед. И раскручиваемся позвонок за позвонком. И руки через стороны поднимаем вверх. И опускаем к груди. Закрываем глаза. Восстанавливаем дыхание. Тадасана самастхити. Копчик подвернут. Дышим. И со следующим вдохом руки через центр поднимаем вверх. Делаем мягкий прогиб назад. С выдохом уходим в наклон. Со вдохом посмотрели вперед с прямой спиной. Отшагнули назад левой ногой. Приклеили к полу. И закрыли под 45 градусов. Проверили пятки, да, на одной линии. И поднимаемся. Вирабхадрасана. 1. И ставим руки за спиной в замок. И раскрываемся в грудной клетке. Подстроили ноги. Ага. Это будет вдох. А с выдохом мы будем уходить в наклон вперед к ноге и поднимать руки. И еще вдох. Динамику небольшую сделаем. И выдох. И еще вдох. И выдох. И последний раз вдох. И выдох. И задержались буквально на несколько циклов дыхания. Вдох. Выдох. И ставим левую руку на коврик, а левую ногу поднимаем пятку вверх. И раскрываемся в правую сторону. Держим. Раскрываем грудную клетку. И
теперь на вдохе мы, отталкиваясь, поднимаемся в скрутку. Остаемся в этой скрутке. Я сначала спину колела. Так, осторожно. Тогда можем, да. И возвращаемся вперед, разворачиваем корпус. Руки на коврик, раскрылись, да, растягиваем переднюю поверхность левого бедра. Отшагнули назад. Раскручиваемся в планку. И чатуранга дандасана, либо поза 8 точек. Опускаемся вниз и со вдохом раскальзываем вперед. Раскрываемся в грудной клетке. С выдохом собаку мордой вниз. И подшагиваем ногами к рукам. Посмотрели вперед с прямой спиной. И отшагнули теперь правой ногой назад. Приклеили ее к полу. Проверили пятки. И поднимаемся в Вирабхадрасану 1. Держим, да, помним, что таз закрыт. Ага, ближе вперед к левой ноге. И берем руки в замок за спиной. На вдохе раскрываемся, тянем руки назад. Раскрываемся в грудной клетке с выдохом, опускаемся вниз, наклон. Руки поднимаются вверх. Динамика и вдох. И с выдохом уходим вниз, наклон. Да, если сложно, вы можете облегчать и вставать, например, кстати, на колено. Выдох. И со вдохом раскрылись. И с выдохом остались внизу на несколько циклов дыхания. И поставили правую руку на коврик. Пятка вверх. Угу. И раскрываемся в левую сторону. Не торопимся. Да, ладошка сейчас. Можем даже меньше. Вот у тебя уже есть ушко. Держим. Вдох. И с выдохом пробуем подняться наверх, да? Оставаясь в этой скрутке. Ага. А передняя нога с коленем. Вот, красиво. Вдох. И выдох. И опускаем руки вперед. На коврик. Отшагиваем собаку мордой вниз. Держим 3 цикла дыхания. Вдох. Выдох. Скользите нормально. Вдох. И выдох. И подшагиваем ногами к рукам. Ой, мы забыли сделать чатурангу. Ну ничего, поехали. И со вдохом раскручиваемся позвонок за позвонком. Руки поднимаем через стороны вверх. И опускаем к центру груди. И сейчас сделаем немного балансов. Мы будем со вдохом... Оставайся, да, впереди шахматкой станем. Со вдохом мы будем подниматься, вырастать на носочках. С выдохом мы будем опускаться вниз на пятки. Ага, пятки. Да. И со следующим вдохом подняли баланс. Вырастаем. Остаемся на носочках, держимся за воздух. С выдохом опускаем пятки, опускаем руки к груди. Ага, сильнее подвернуть копчик. Вот, чтобы снять нагрузку с поясницы. И снова баланс. Носочки. Держим. И со вдохом поднимаемся. И остаемся на носочках. А захватили правой рукой левое запястье и потянулись вправо, оставаясь на носочках, если получается. Возвращаемся, потянулись вверх, меняем руки и в левую сторону, наклон, и вернулись, и опускаем руки к центру груди. Сейчас мы остаемся на левой ноге. Укореняем ее в пол сильно. Плотно она стоит. Слегка присаживаемся. Да, сейчас будем вот так оплетать. Гарудасану будем делать. Поза орла. Левая опорная. Правую закрутили. Поставили левую руку вперед и правую оплели. Присаживаемся ниже, насколько это возможно, а руки тянем вверх.
прокручиваем, дышим. Можно захватить какую-то точку взглядом на полу для того, чтобы зафиксироваться, чтобы проще было удерживать баланс. Дышим еще 20 секунд дыхания. Вдох. Выдох. Копчики подкручиваем. И поднимаемся мягко. Раскручиваем руки. Раскручиваем ноги. Можно встряхнуть ногами. Руками. И укоренили теперь правую ногу. Почувствовали, что правая нога опорная, сильная. Левой обплели правую ногу. Остались, присели, да, чувствуем, что мы плотно сидим, комфортно. Можно, если ниже приседаешь, проще баланс держать. И можно еще стопу косолапить чуть-чуть. Тогда будет проще баланс держать. Держаться. Ага, ты можешь просто вот так оставить, как бы, даже не сильно, если делать. Да. И теперь правую руку ставим вперед и оплетаем левой. Держим. Стараемся держаться. Захватились за точку на асфальте, на полу. Гаруда — это царь птиц. А руки стремятся вверх. Спина прямая. И раскручиваемся. Здравствуйте. И встаем на начало. Встряхнули ноги. И со вдохом поднимаем руки через стороны вверх. С выдохом опускаемся в наклон. Со вдохом посмотрели вперед. Отшагнули в планку. Держим. И отрываем руки попеременно. Правая рука касается левого плеча. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Остались. И чатуранга, либо поза 8 точек вниз. Грудь на коврик. Проскользнули вверх. Урдха муха шванасана. Собака мордой вверх. И обратно ушли в позу собаки мордой вниз. И приподнимаем слегка левую ногу. И протаскиваем ее вперед. Садимся в голубя. Выкладываем левое бедро параллельно левому краю коврика. Так, нога. Задняя нога примерно посередине ковра. И тоже очень важно закрыть таз. Вот, да, навалиться сюда. А если попробовать вот эту ногу чуть вперед протолкнуть? Вот за стопу, да. Вот, красиво. Со вдохом раскрываемся, а с выдохом уходим вниз. Мы выстилаем живот, затем грудную клетку, да, мы вытягиваем себя из таза и только потом наклоняемся. Вытянуть живот, грудная клетка и потом голова. И остаемся. Либо можно остаться на предплечье. Если недоступно, то вы остаетесь на вытянутых руках и с каждым выдохом чувствуете, как тело пускает немного глубже, дальше пройти, ниже наклоняться. Дышим. Отпускаем дыхание. В следующем вдохе, отталкиваясь руками от коврика, мы поднимаем корпус, как при отжимании. Сгибаем правую ногу и пробуем ее потянуть себе. Размяли чуть-чуть и отпустили. Ставим ногу на носочек заднюю и уходим в собаку мордой вниз.
Останавливаем дыхание и поднимаем правую ногу вверх. И зашагиваем вперед. Усаживаемся на другую ногу в позу голубя. Отстроили правое бедро параллельно правому краю коврика. Ага, вот это коленку чуть-чуть сюда ближе. О. И еще таз нужно чуть-чуть, да, вот туда влево подать, закрыть его. Даже если вы остаетесь на весу, либо можно что-то подложить под таз, но главное закрыть его, то есть не остаться в разваленном виде, а закрыть. Со вдохом потянулись вверх, раскрыли грудную клетку, вытащили как будто себя из таза и раскладываем живот, затем грудную клетку, а потом опускаем голову на ладони. Дышим. Отпускаем и подшагиваем назад, собаку мордой вниз. Держим несколько циклов дыхания. Распределяем вес тела между руками и ногами. И еще как будто выше стараются уйти. Ягодицы вздымаются. И подшагиваем ногами к рукам. Остаемся внизу. Делаем замок за спиной. Слегка присогните ноги для того, чтобы разгрузить поясницу. И поднимаем руки вниз. Можно еще дополнительно пробовать вот в эту сторону еще раскрывать ладошки. Вот. И дышим, отпускаем дыхание. Мошка? Давай. И опускаем руки, меняем перехват, да, у нас замок на другой пальчик. А тот, который неудобно. Сверху становится тот, которому неудобно. И снова поднимаем. И дышим, опускаем голову, расслабляем прям шею. Дышим. И можно на каждом выдохе стараться расслаблять, пробовать ноги, колени, но при этом, чтобы живот оставался на бедрах. Если живот отрывается, возвращаемся назад. И со вдохом поднимаемся позвонок за позвонком. Голова поднимается в последнюю очередь. И со вдохом поднимаем руки через стороны вверх и опускаем к груди. Со вдохом поднимаем руки вверх и ногами встаем слегка шире. И садимся вниз и расталкиваем локтями колени. А прям внутрь. Спина остается прямой, без прогиба, наоборот, поднимаем. Распрямили спину, остаемся. И с каждым выдохом пробуем опустить таз ниже, чтобы получилась складочка. С каждым выдохом. На вдохе тянемся вверх, а с выдохом опускаемся вниз. Можно слегка покачаться из стороны в сторону. Еще разминаем тазобедренные суставы. Если у вас болевые ощущения в коленях, то останьтесь, пожалуйста, наверху. Да, если где-то здесь сильно давит или жмет на коленную чашечку, то обязательно вернитесь на движение назад. Чувствуйте себя и свое тело. И со вдохом мы ставим правую руку за правую стопу и раскручиваемся в левую сторону. И меняем руки, опускаем, ставим за левую стопу и с выдохом раскрываемся. Возвращаемся, поднимаем таз, остаемся на прямых ногах, ставим руку в центр, левую или правую, и раскрываемся сначала в одну сторону и меняем. И в другую. И возвращаемся. И поднимаемся позвонок за позвонком. Раскручиваемся. И сейчас еще слегка присели.
Вытянули себя из таза и скрутились в одну сторону, левое плечо вниз, правое вверх. И в другую. Вытаскиваем себя из таза, руки прямые, стараемся прямо толкнуться. А шею не зажимайте, шею сейчас. И возвращаемся в центр, поднимаемся. Позвонок за позвонком. И ставим стопы. Снова встаем на начало коврика. Со вдохом поднимаем руки через стороны вверх. Потянулись назад. И сели в уткатасану, поза стула. Копчик под еще. Вот, да. Мы тем самым разгружаем поясницу. То есть нам очень важно ее не напрягать. И взгляд стараемся направить между ладоней. То есть не запрокидывать сильно голову, но смотреть вперед и вверх. Держим и пробуем баланс. Пятки оторвали от пола. Стоим на носочках. Супер концентрация ума достигается в этой асане. И очень здорово у нас активизируется и укрепляется весь позвоночный столб. Сложили руки в намасте. Опускаемся вниз и остаемся на носочках. И поднимаемся. Вот. И как будто прямой угол у вас между вами, между ногами и корпусом. И держим. Несколько циклов дыхания. Остаемся на носочках. Полной грудью вдох. И выдох. И с животом надуваем живот. Затем грудную клетку. И затем сдуваем попеременно грудную и живот. И еще раз вдох. Можно добавлять дыхание ужая для удлинения выдоха и вдоха. И ставим руки на коврик, отшагиваем слегка назад, садимся на середину коврика и поднимаем правую ногу. Левой рукой пробуем перехватить с внешней стороны. У меня есть пробую. Я взяла ремешок. Да, здорово. Ремешок нам нужен для того, чтобы у нас максимально оставалась прямая спина. Это очень важно для... Да, ты можешь просто... Да, можешь. И выпрямляем ногу, а сами раскручиваемся в правую сторону и взгляд по правой руке. Дышь. И возвращаемся, захватились за ремешок, либо за стопу и потянули к себе. Спина прямая, да? Спина прямая, плечи от ушей. И отпускаем, на выдохе меняем ноги. Выпрямляем теперь левую ногу. Поднимаем ее, захватываем с внешней стороны стопы. Что это пишет? Про музыку пишет. Так, возобновляем эфир. Захватили левую ногу, а сами раскручиваемся в левую сторону. Оля, тебе можно вот тут поближе. Куда? Нет, вот так просто прям вот так. О. И шея прямая. Угу. И взгляд по левой руке. Дышь. Вдох. И еще раз вдох. И выдох. И возвращаемся. И подтягиваем ногу к себе. И еще отпускаем дыхание. Спина прямая, плечи от ушей. И опускаем ногу на коврик. Отпускаем ремешок. Ставим ноги на стопы на коврик. И раскручиваем позвонок за позвонком. Ложимся вниз. Подтягиваем к себе ноги и прокатываем спину.
Из стороны в сторону катаемся. Приятное ощущение. Можете круговые движения поделать. Круговые очень классно у нас разнимают крестец. Вот так на вытянутых прям. Вот, вот, да. Вот так вот у нас разминается крестец, потом правый бок, потом поясница, левый бок. И этот самый массаж можно делать каждый вечер, хоть по 10 кругов в разную сторону. И поясница, особенно у мам, которые постоянно поднимают детей, таскают эти всякие коляски беговелые и прочие штуки, очень полезно. Для тех, кто много сидит, немного ездит за рулем. В другую сторону катаем. Эти упражнения обычно дают остеопаты, да, для того, чтобы закреплять результаты работы дома. Поэтому эти упражнения, они прям супер терапевтические, подходят для всех. Им нельзя навредить, мы можем только поддержать и улучшить свое здоровье, поэтому выполняем активно. Телефон теперь заряжается. Так, делаем. Продолжаем делать. И ставим стопы на коврик. Захватываем пятками, да, держим пятки руками, слегка касаемся. И со следующим вдохом мы отклеиваем таз, позвонок за позвонком поднимаем медленно. И с выдохом опускаем, также приклеиваем к полу. И снова позвонок за позвонком. Вдох, выше так поднимаем. И выдох. Опускаем, приклеиваем. И еще вдох. И с выдохом опускаемся вниз на коврик. И последний вдох. И с выдохом опустились. И сейчас приподнимаем ноги. Можно слегка помассажировать. И пробуем закинуть их в круг. Минуточку. Не крутим шею в этой асане. Мы сегодня сделаем только плюс и пойдем обратно. Не будем делать сарвантасану. Отлично. Все это выполняем, если нет цикла, да, если нет практически вниз. Дышим. Можно расставлять ноги шире, да, как вам комфортно. Пробовать все, что угодно. Сгибаем ноги в коленях и раскручиваемся позвонок за позвонком, мягко, на коврик. Опускаем прям вверх и раскидываем ноги, шавасану. Нашу последнюю асану. Раскидываем руки, раскидываем ноги, комфортно. Закрываем глаза. Прикрываем глаза. Разожмите челюсть. Если она сомкнута, разожмите зубы. Можно слегка приоткрыть рот. Разожмите все пальчики на руках и ногах. Расслабьте кожу головы. Расслабьте лоб и центр между бровей. Расслабьте щеки и скулы. Расслабьте шею, наш хрустальный сосуд, нашу ценную вазу. Расслабьте плечи, локти, предплечья, ладошки, все пальчики на руках. Расслабьте грудную клетку, межреберное пространство, область солнечного сплетения, живот. Расслабьте низ живота и область промежности. Расслабьте плечи и спину.
весь позвоночник, от шеи до крестца. Если встречаете где-то блоки, то визуализируйте, как мышцы расслабляются, как этот блок сходит на нет, как он растворяется в теле. Если вы чувствуете где-то покалывание или болезненные ощущения, направьте туда все свое внимание и дышите именно туда, для этого места. Чувствуйте, как туда поступает тепло. Расслабляем ягодицы, бедра. Расслабьте колени, икроножные мышцы. Щиколотки, пятки. Расслабьте центры стоп. Все пальчики на ногах, дышим. Отпускаем дыхание, позволяем телу расслабиться, растекаться по коврику. В следующем вдохе пошевелите пальчиками рук и ног, возвращаясь в тело. И перевернитесь на любой удобный бок. Мягко, не дергая спину. Оставайтесь еще на несколько циклов дыхания с закрытыми глазами на боку. Позволяем телу дышать. Позволяем телу дышать. И на следующем вдохе, отталкиваясь руками от коврика, поднимаем корпус вверх, оставаясь с закрытыми глазами, остаться с прямой спиной. И со вдохом мы поднимаем руки через стороны вверх, складываем в намасте, опускаем в центр груди. И на следующем вдохе открываем глаза, улыбаемся себе, благодарим себя за практику, помним, что улыбка на лице, радость на сердце, намасте. Я благодарю вас, Оля. Отлично. Те, кто посмотрит записи, еще будет запись на ютубе, поэтому смотрите либо там, либо здесь. Все, пока, мы прощаемся с вами. Будьте здоровы, всем хорошего дня.